Здравствуйте, это программа «Вечер на седьмом». Проведет его с вами Татьяна Милеунко. Сегодня у нас в гостях директор Альянс Франсез в Одессе Паскаль Фурно, органист Бернар Струбер из Франции и вместе с переводчицей Анастасией Прушковской. Здравствуйте. Здравствуйте. Будем мы говорить по-французски и переводить для наших телезрителей на русский язык. Спасибо. Скоро будет концерт грандиозный в оперном театре. Расскажите, пожалуйста, о нем. Когда и что будет представлено? Bientôt, il y aura le concert Un jeu à l'opéra. Dites qu'est-ce que ce sera et quelle date? Alors, il va y avoir un concert à l'opéra qui va ouvrir la saison musicale de l'orgue à l'Opéra d'Odessa et qui réunit l'orgue et le ballet de l'opéra. В опере будет концерт, который откроет музыкальный сезон органной музыки в опере. И этот концерт, он соединит в себе балет и орган. То есть артисты будут танцевать, да, под орган? Это удивительно немножко. Oui, absolument. Oui, je voulais. C'était un rêve depuis longtemps de jouer de l'orgue avec des danseurs. Долгое время у меня была мечта играть на органе, сопровождать танцоров балета. Скажите, это вы, получается, да, пригласили сюда в гости артистов? Alors moi, je viens d'arriver en poste le mois dernier. Я вступил в свой пост в прошлом месяце. Et j'aurais bien voulu être à l'origine de cette invitation, mais en fait, c'est une histoire avec Bernard, et également mon prédécesseur, Sylvain, d'ailleurs, que je dois remercier au passage, qui a fait un travail remarquable lors de ces 4 dernières années en poste ici. Мне бы хотелось быть тем, кто начал это сотрудничество, но на самом деле сотрудничество с Бернаром началось уже много лет назад, и его начал Сильван Бано, предшественник на посте директора Alliance Française. Et je suis très flatté en fait et honoré d'organiser le premier événement de l'Alliance française à l'Opéra avec Bernard. И для меня большая честь организовывать первое событие в опере Alliance Française совместно с Бернаром Струбером. Во вторник будет концерт, правильно? Ce sera le mardi. Mardi 27 à 18h30. Во сколько? 27 октября во вторник в 18:30. Тяжело ли было пригласить артистов сюда, в Одессу, потому что многие западные артисты переживают немножко из-за событий в стране, да, сюда приезжать, либо согласились легко? Est-ce que c'était difficile d'inviter les artistes français de venir à Odessa, puisque avec la situation actuelle, ce sera difficile? Question délicate. Odessa est l'une des plus jolies villes d'Ukraine, si ce n'est peut-être la plus jolie, en tout cas. Деликатный вопрос, но это правда, что Одесса один из самых красивых городов Одессы, возможно, самый красивый город Украины. On m'a présenté Odessa comme la ville la plus française d'Ukraine. Мне представили Одессу как самый французский город Украины. Говорят действительно, что темперамент похож одесситов и французов, очень что-то есть общего, много. On dit que les Français et les Odessites ont beaucoup en commun, le tempérament et le caractère. Effectivement. C'est une ville très mixte, en fait. Il y a une grande mixité. Et ça, je crois que ça fait... c'est un des points communs entre la France et Odessa. Да, это правда. Одесса, как и Франция, это такой гетерогенный город, есть много культур, и это соединяет их. Какие композиции прозвучат во время концерта? Bon, étant donné que je suis une personne qui joue de l'orgue et qui joue aussi de la guitare électrique, on va retrouver un petit peu ces compositeurs dans le programme. Поскольку я играю на органе и также на электрогитаре, я попытаюсь соединить в этом концерте и те композиции. Это будет не классика, да? Это будет что-то более современное? Alors, j'ai voulu proposer autre chose cette fois-ci. В этот раз мне хотелось предложить что-то новое. J'ai pas voulu proposer de l'orgue qui accompagne des chanteurs ou de l'orgue qui joue un vieux concerto avec un orchestre à cordes. Мне не хотелось представлять опять орган, который сопровождает певцов, или орган совместно с оркестром. Alors, en première partie, je rends un hommage à l'Opéra d'Odessa en jouant 4 ouvertures d'opéras célèbres, dont Carmen, la Traviata, la Pivoleuse et la Flûte enchantée.
В самом начале, в начале концерта я буду отдавать честь опере, сыграв 4 увертюры к операм. Это «Кармен», «Травиата», «Сорока воровка» и «Волшебная флейта». Là donc des choses qui se jouent habituellement plutôt pas à l'orgue. Это композиции, которые традиционно играются не на органе. En deuxième partie, après l'entracte, j'improvise sur un morceau de jazz, sur des morceaux de groupes de rock. Ça, vous avez vu sur l'affiche, on a mentionné le groupe Metallica, le groupe Nirvana. Bon, je travaille sur ces musiques. Et après, aussi sur West Side Story. Voilà. В следующей части, после маленького антракта, я сыграю несколько джазовых композиций, несколько песен рок-групп, например, «Металлика» и «Нирвана», как было заявлено в афише, и отрывок «Вестсайдской истории». Какие песни Нирваны можно сыграть на органе, интересно? Écoutez, bon, j'ai la chance de revenir de Seattle le mois dernier, qui est la patrie de Kurt Cobain. В прошлом месяце я вернулся из Сиэтла, это город, связанный с Куртом Кобейном. Et je sais pas, ce sera la surprise. Это будет сюрприз. Ага, все, я поняла. Да. Voilà, c'est du bon marketing. Хороший маркетинговый ход. Mais le concert, je crois, est quasiment complet. Oui, il y a très peu de places qui restent. Donc il faut se dépêcher. Уже практически все билеты проданы, поэтому поторопитесь. Скажите, пожалуйста, когда вы впервые вот услышали Бернара Струбера и с каким концертом он выступал? Quand entendez-vous pour la première fois Bernard Strauber? C'était quoi? C'était quoi? Je suis allé sur son site. On a la chance d'avoir également quelqu'un à l'Alliance française qui est vice-président et qui m'a beaucoup parlé également de Bernard Struber, Vlad Bezowski. Впервые я познакомился с творчеством Бернара Струбера, зайдя на его сайт, и нам повезло, в Альянс Францез есть человек, который интересуется музыкой Бернара, во многом нам помогает с организацией концертов, это вице-президент Влад Безлуцкий. Moi, je dois dire que je suis très très impatient, étant amateur de rock, d'entendre du Nirvana et du Metallica. Voilà. И я, будучи любителем рок-музыки, я жду с нетерпением услышать Нирвану и Металлику в исполнении органа. То есть вы еще не слышали этих композиций? Да? Pas encore. Je me réserve la surprise. Нет, я готовлюсь к сюрпризу. Много ли концертов уже было вот именно под таким названием «Органный балет»? Где они проходили? Либо в Одессе это впервые будет представлено? J'ai vu une fois un concert d'orgue où il y a une danseuse, une petite danseuse comme ça, toute seule, qui arrivait pour danser un cygne, mais c'est tout ce que j'ai vu. Je ne crois pas qu'il y ait... Non, il n'y avait pas encore le ballet au complet. Et surtout, on joue des pièces ambitieuses. On joue, par exemple, le large extrait du Sacre du printemps de Stravinsky, quand même une musique ambitieuse, et on finira par 3 extraits du Lac des Cygnes. Нет, раньше мне не приходилось видеть орган с балетом. Однажды я видел одну бедную несчастную танцовщицу, которая танцевала одна на сцене под орган. Это впервые такое событие в Одессе и во всем мире, возможно. И у нас такое амбициозное ожидание от этого концерта, поскольку пьесы, которые будут играться, это великие произведения, как «Весна сакрального» Стравинский или «Лебединое озеро». А все артисты, скажите, из Франции или же наши тоже задействованы? Est-ce qu'il y a des artistes français ou ce sont des Ukrainiens? Là, pour ce concert, je suis le seul artiste français. Tous les autres sont des artistes du ballet de l'opéra d'Odessa. В этом концерте я буду единственным французом. Все остальные это украинцы, это танцоры балета оперы одесской. Как давно проходят репетиции, скажите, и как наши одесситы вот отнеслись к этому? Moi, je travaille, je répète tous les matins sur l'orgue. J'ai travaillé mardi dernier avec le ballet. Каждое утро я репетирую на органе в опере, и в предыдущий вторник я репетировал с балетом.
Mais pendant mes journées, je répète aussi pour un autre concert qui aura lieu la semaine d'après à la Philharmonie d'Odessa et qui est une vraie rencontre entre 5 très grands musiciens français et 5 musiciens ukrainiens. Et c'est un projet autour de la musique pop et l'opéra, encore une fois. Но в то же время я готовлюсь и к другому концерту, который состоится через неделю после концерта в опере. Этот концерт соберет 5 французских музыкантов и 5 украинских, и мы будем играть поп и оперу. Вы будете играть там на электрогитаре или на органе? Jouer la guitare ou l'organ pour le concert à la Philharmonie? À la Philharmonie, je jouerai de la guitare électrique, j'en ai apporté 2, mais votre question est très intéressante parce que j'ai quelque part dans l'idée peut-être un jour de jouer aussi de la guitare électrique à l'opéra. В филармонии я буду играть на электрогитаре, я привез с собой 2 электрогитары, но ваш вопрос вызвал во мне желание, возможно, сыграть на электрогитаре в опере. Ух ты! То есть можно ждать, да, таких тоже сюрпризов? Normal. Скажите, пожалуйста, Альянс Франсе проводит часто достаточно у нас такие громкие культурные мероприятия в городе уже давно, но вы сказали, что вы только месяц, да, на руководящем посту. Какие мероприятия, тоже, может быть, запланированные? Интересно, вот, чтобы приоткрыли такую тайну. Vous venez d'arriver à Odessa et on sait bien que l'Alliance française organise beaucoup d'événements à Odessa pendant l'année. Qu'est-ce qui sont les événements à venir? Ah d'accord, alors les événements à venir, donc il y a 2 concerts magnifiques de Bernard Struber, les 27 et 3 novembre. Предстоящие события – это восхитительные концерты Бернара Струбера 27 октября и 3 ноября. Vous savez très bien que l'Alliance française organise, enfin c'est une structure qui promeut la langue et la culture française. Альянс Францез – это организация, которая занимается распространением и языка французского, и французской культуры. Elle existe depuis 22 ans ici à Odessa, elle se trouve maintenant sur Sadova 3. Мы существуем уже 22 года в Одессе, и сейчас мы располагаемся на Садовой 3. Nos portes sont grandes ouvertes. Наши двери широко открыты. Et en fait, on s'intéresse beaucoup à la mobilité universitaire, on s'intéresse beaucoup à la jeunesse. C'est une priorité de l'ambassade. Et je suis aussi un représentant de l'ambassade de France ici à Odessa. И приоритетом посольства Франции в Украине и Альянс Францез в Одессе является распространение информации об университетах и об образовании в университетах. D'ailleurs, ma charmante collaboratrice qui est ici, qui s'occupe du culturel, est également un relais de Campus France. И моя восхитительная коллега, которая здесь присутствует, занимается культурой, а также она занимается организацией Campus France, распространение информации об образовании во Франции. C'est pourquoi en début de semaine, nous avons organisé aussi la venue de la directrice des relations internationales, Pauline Couteau, ici, même à Odessa, à l'Alliance française, à l'université, pour promouvoir l'accessibilité de ces études prestigieuses pour les Ukrainiens. Поэтому в начале этой недели к нам приезжала ответственная за международные связи в Sciences Po, Парижском университете Полин Куто, которая рассказывала о том, как поступить в французский университет и как происходит образование во Франции. Également, donc, comme j'ai dit, nous faisons la promotion de la langue française et nous sommes le seul centre habilité à promouvoir les examens officiels internationaux du DELF et du DALF délivrés par le ministère de l'Éducation nationale français. Et il reste encore 2-3 jours pour s'inscrire. Notre session a lieu les 2 et 3 novembre prochains. Также Альянс Францез является единственным центром в Одесском регионе, в котором можно пройти официальный экзамен на знание французского языка. У вас осталось еще 2-3 дня, чтобы записаться. Ce sont des diplômes très importants comme le Cambridge, en fait, l'équivalent anglais, parce qu'ils sont valables à vie et également reconnus dans tous les pays du monde, et c'est un véritable plus sur le CV. И это дипломы, которые признаются во всех странах мира, и они необходимы, чтобы поступать в французские вузы. On organise également des diplômes qui s'appellent le TEFAC, qui permettent également, qui sont, je dirais, réclamés par l'Office québécois. Также у нас можно пройти экзамен ТЭФА, который необходим для иммиграции в Канаду. Voilà. Отлично, да. Садовая вы сказали? 3. Какой? 3. 3. Вы впервые в Одессе, скажите? Je crois que je suis venu à Odessa à peu près 40 fois. Мне кажется, что это уже 40-й раз. Когда вы в Одессу приезжаете, правда? 40 fois, j'ai rencontré beaucoup de musiciens,
un très bon ami qui, progressivement, on a imaginé d'apporter des choses agréables et importantes et de montrer aussi qu'on soutient l'Ukraine et qu'on les oublie pas, bien sûr. Уже 40 раз я в Одессе, я встретила очень много друзей-музыкантов, с которыми мы пытаемся создать какие-то интересные проекты и показать, что французы тоже поддерживают Украину в это тяжелое время. Приезжают ли во Францию наши музыканты, скажите? У нас есть просто даже среди музыкальных кругах есть такие люди, которые мечтают, ну, практически все, наверное, 90%, которые мечтают эмигрировать в другую страну и там играть, потому что там есть где развиваться. Мы сейчас пытаемся всячески как-то их удержать и сказать, что да, у нас есть таланты, и мы хотим их показывать всему миру, но хотим их здесь, чтобы они были нашими. Знает ли наш гость таких музыкантов украинских, кого бы он мог отметить, и действительно ли приезжают они во Францию, ходит ли он сам на концерты их? Est-ce qu'il y a des musiciens ukrainiens qui viennent en France? Votre nouvelle question est toujours aussi intéressante puisque je viens de composer une symphonie et pour chaque concert de cette symphonie, en France et en Europe, j'invite une chanteuse, une jeune chanteuse ukrainienne de très très grand talent. Опять очень интересные вопросы. Недавно я создал симфонию, и для концертов, где я буду представлять эту симфонию в Европе и во Франции, я пригласила молодую украинскую певицу. La prochaine fois, c'est dans 2 semaines qu'elle va revenir en France. А в следующий раз, через 2 недели, она вернется во Францию для концерта. Ух ты! А здесь, в Одессе, какие проекты существуют и с какими музыкантами знаком Бернар? Quel musicien à Odessa vous connaissez avec J'aime beaucoup, par exemple, le chef d'orchestre Igor Shavrouk, que j'adore. On aime beaucoup le jazz aussi, ensemble. Мне очень нравится Игорь Шаврук, директор оркестра. Мы с ним разделяем любовь к джазу. Je connais les musiciens de son orchestre. Я знаю всех музыкантов в его оркестре. Je connais des groupes de musique traditionnelle comme Mosaïka, comme Zira, par exemple. Я знаю такие группы традиционной музыки, как Мозаика, Зира. Voilà, etc., etc. И так далее. Хорошо, скажите, пожалуйста, вот концерт, он пройдет, он сколько будет длиться? Там 2 часа или час? Avec un entracte, ça dépend de la longueur, ça dépend si j'ai de l'inspiration, mes improvisations. Je pense 1h30 peut-être, oui. Все зависит от антрактов и от того, какое вдохновение у меня будет в этот день, насколько долгими будут импровизации, ну, примерно 1,5 часа. Но вы выбрали такую совершенно разноплановую музыку. Обычно, когда встречаешь музыканта, он либо придерживается классики, либо придерживается рока, либо джаза, а вы играете все. Почему? Mais parce que c'est ma vie depuis que je suis petit. Et puis, moi, je ne cherche jamais à faire des imitations. Parce que je trouve que l'original est toujours mieux que la copie. С самого детства я любил разнообразную музыку, и мне кажется, что главным в творчестве действительно творческого человека это не имитировать, а пытаться найти свой собственный путь. Et quand j'improvise par exemple sur une mélodie, je ne sais pas, de Kurt Cobain, il n'y a pas tellement de différence entre si je joue un choral de Jean-Sébastien Bach. C'est ma façon de le jouer. И когда, например, я импровизирую над композицией Курта Кобейна, для меня это практически то же самое, что играть хорал Баха. Вы знаете, мне кажется, что нам, украинцам, нужно учиться у вас, потому что вы настолько вот любите свою культуру и показываете ее всему миру, что хочешь не хочешь, все равно ты к ней привыкаешь и тоже очень сильно любишь. Мне кажется, это хорошо, и вот посоветовали ли бы вы вот тоже украинцам точно так же внимательно относиться к культуре, потому что, к сожалению, она у нас чуть-чуть на задний план отходит сегодня. Les Ukrainiens doivent apprendre à aimer la culture comme les Français aiment sa culture. Qu'est-ce que vous pouvez conseiller à Ukrainiens pour qu'ils commencent à aimer leur culture et manifester autant? Je pense qu'il faut aller faire un saut déjà dans notre nouvelle médiathèque, parce qu'on vient de l'inaugurer.
Elle est très jolie. Et là-bas, on trouvera toute la culture qui permettra donc aux Ukrainiens d'apprécier davantage. Тот самый случай, когда вы должны объяснить ведущей, почему все вокруг смеются. И телезрителям Elle a тоже. compris. Hein. Да. Nous Пожалуйста. serions beaucoup. Украинцы должны посетить нашу новую медиатеку, Я в которой много всего интересного, и посмотреть, как французы показывают свою любовь к французской литературе. Non, plus sérieusement, c'est vrai qu'on essaye d'offrir un maximum de diversité culturelle française et francophone. Parce que pour moi, l'Alliance française ne promeut pas simplement la culture de la France, mais des pays francophones. Ça, c'est très important. Ну, на самом деле мы стараемся организовывать как можно больше культурных событий, и главное, что нужно знать, то, что Альянс Францесс занимается распространением не только французской культуры, но и франкофонной. Спасибо огромное, что вы пришли к нам в студию. Хочется напомнить о том, что 27 октября, да, в оперном театре состоится концерт в 19:00. 18:30. 18:30 и 3 ноября, правильно, в Мускомедии или Филармонии. филармонии. Во сколько? 19:00. В 19:00 мы приглашаем наших телезрителей. Действительно, темперамент похож. Знаете, хочется сидеть, просто шутить и смеяться. Я думаю, что будет очень здорово, и сама с удовольствием пойду и на курсы запишите меня. Спасибо. Это была программа «Вечер на седьмом». Я напоминаю, у нас в гостях сегодня директор Альянс Францесс в Одессе Паскаль Фурно и органист Бернар Струбер. С нами была переводчица Анастасия Прушковская. Провела с вами «Вечер на седьмом» Татьяна Милимка. Всего доброго, оставайтесь с нами.